Эти що виділяє, їх самі лікарі, самі руководства перепродають. А у нас в больниці половина лікарств, яких немає, у них купиш, О. а половина у них є у больниці, вони тобі безплатно колють лікарства, береш тільки ж приціла. Ніде такого нема. Зараз кровом тільки плати. Чому так у больницю нормальну закривати, яка для бідних людей? Там да, какие-то да, самые. Не ну да, только да. Хай и, и на кормежку там или там что выделять, или что. Ну оставить это, это можно. Это не да. тоже нужно крыл. Это кому-то надо подсчетать, потому что там водитель. сделали заповедную зону. Идиот. Правильно, кому-то надо под гостиницу. Это, это нельзя это допустить хорошо. этого, нельзя. Я сам по профессии врач. И я смотрю на этот беспредел, который сегодня происходит в нашей стране. Катериновка, это знаете, такое маленькая беда для всей страны, но большая беда для вас, жителей. Сегодня мы к вам приехали, вот смотрите, активно приехал со всей области, вас поддерживает Донецк, Мариуполь, Макеевка, харциск Мы приехали в вас, чтобы вас поддержать. Мы приехали, чтобы вам помочь. поборы, и вам Бог помогает. С вами воля, с вами правда и воля святая. Правда. Поэтому если мы будем протестовать дома, на кухне, перед телевизорами, власть нас не будет слышать, их будет все устраивать они будут закрывать то, что посчитают нужными, в первую очередь те бюджетные учреждения, которые требуют дополнительного финансирования, дополнительных средств из государственного бюджета. Но допустить закрытие первоочередных э, заведений, которые, без которых жизнь на Украине остановится, это школы, это больницы, это детские дома. Мы допустить не должны. Поэтому каждый человек, который выходит, который заявляет о том, что он протестует против этого, который... Власти претензии предъявляет и это делает гласно. Почему хорошо, что вы собрались? Потому что власть видит, власть слышит, власть понимает, что существует эта проблема. Единственное, кто нас поддержал, это фронт ЗМИН. И депутат с Верховной Рады приехал, и сегодня и приезжали.